Перед вами один из самых опасных хищников Южной Африки в своей весовой категории. Да, на первый взгляд кажется, что это обычный соседский барсик вышел понюхать валерьянки и покакать в песочницу. Но эта черноногая кошка имеет свыше 60% удачных атак, хотя весит всего 2 кило, оставив позади даже таких профи, как львы, гепарды, тигры с их удачей в 20%. Комбинируя методику охоты, в среднем за ночь одна кошка убивает примерно 10-15 грызунов или мелких птиц. Иными словами, совершает убийство ради питания каждые 50 минут.